Здравствуйте, друзья! Сегодня 4-я неделя по Пятидесятнице, и мы читаем отрывок из Евангелия от Матфея. Когда же вошел Иисус в Капернаум, к нему подошел сотник и просил его: «Господи, слуга мой лежит дома в расслаблении и жестоко страдает». Иисус говорит ему: «Я приду и исцелю его». Сотник же, отвечая, сказал: «Господи, я недостоин, чтобы ты вошел под кров мой. Но скажи только слово, и выздоровеет слуга мой. Ибо я и подвластный человек, но, имея у себя в подчинении воинов, говорю одному: пойди, и идет, и другому: приди, и приходит, и слуге моему: сделай то, и делает». Услышав сие, Иисус удивился и сказал идущим за ним: «Истинно говорю вам, и в Израиле не нашел я такой веры. Говорю же вам, что многие придут с востока и запада и возлягут с Авраамом, Исааком, Яковом в Царстве Небесном, а сыны царства извержены будут во тьму внешнюю. Там будет плач и скрежет зубов». И сказал Иисус сотнику: «Иди, и как ты веровал, да будет тебе». И выздоровел слуга его в тот час. Какой все-таки удивительный герой сегодняшнего евангельского рассказа, вот этот сотник. Какая у него удивительная любовь, сострадание к своему слуге. И какое у него удивительное смирение перед Иисусом. Какая у него удивительная вера. Чаще всего в древности люди смотрели на рабов, на слуг, как на людей, которые надо использовать, которые для того и существуют, чтобы ими пользовались фактически. А он уважает своего слугу, он ему сострадает, он очень заболел, наверное, находится при смерти. И вот для сотника это неподдельное, настоящее страдание. Поэтому он приходит к Иисусу. У евангелиста Луки в параллельном месте читаем о том, что у этого сотника был слуга, которым, пишет Лука, он очень дорожил. Также Лука нам показывает, что этот сотник был, ну, скажем так, на большом счету у старейшин юдейских. И потому они сами просят Иисуса об исцелении слуги сотника. И свидетельствуют о самом сотнике, говорят: «Он достоин, чтобы ты сделал для него это, ибо он любит народ наш и построил нам синагогу». То есть этот сотник вот перед нами, и он во всем замечательный. Только вот одного у него не хватает: настоящей правильной веры. Он же язычник. А так у него есть и смирение, и любовь, сострадание. Но оказывается, ровно наоборот. Господь хвалит этого человека, язычника, потому что именно у него он находит удивительную веру. Тогда, соответственно, мы должны себе задавать вопрос о том, а что такое вера? Ведь этот язычник, но вот Иисус как раз говорит о том, что он нигде в Израиле не нашел такой веры. Значит, тогда вера – это что-то другое. Это не просто, ну, как сказать, правильное какое-то учение, а это доверие. Именно то доверие, которое сотник показывает. У него вот сострадание к своему слуге. И кроме того, у него удивительная молитва. У него не эгоистическая молитва. Вот как интересно. Увы, молитва может быть эгоистична, оказывается. Но это не случай нашего сотника.
У него любовь, сострадание, у него смирение и у него доверие. Может быть, самый первый вопрос, который мы сегодня должны себе задавать, относится к нашей молитве. Как мы молимся? О ком мы молимся? Не эгоистична ли наша молитва? А еще другой вопрос, который мы должны себе задавать, как мы понимаем чудо? Что такое для нас чудо? Вот сотник говорит Господу: скажи только слово, и выздоровеет слуга мой. То есть он настолько доверяется Иисусу, что ему ничего другого не нужно. Никаких гарантий, никаких обещаний и даже никаких действий со стороны Иисуса. Скажи только слово. А как часто мы просим о том, чтобы что-то увидеть, чтобы были какие-то доказательства. Как часто мы понимаем чудо как некий фейерверк. Мы должны увидеть что-то из ряда вон выходящего. Это не то, о чем просит этот сотник. У него очень простая просьба. Скажи только слово. Он настолько уверен, что Иисус может исцелить его слугу, что ему достаточно одного слова от Господа. Я думаю, что сегодняшнее Евангелие нас мотивирует просить Господа умножить нашу веру. Очень важно, чтобы у нас была вера вот как у этого сотника, который знает, что он может полностью доверяться Господу. Блаженный Августин себе задавал вопрос, почему Господь совершил это чудо для этого язычника, для этого римлянина. И говорит, что самое важное у этого сотника – это его смирение. Его смирение – это та дверь, через которую Господь вошел в его сердце. Думаю, что сотник для нас образец. Да, действительно, его смирение. Господи, я недостоин, чтобы Ты вошел под кров мой. Но его удивительная вера, скажи только слово, и исцелится слуга мой. И, конечно, его сострадание, его любовь к этому его подчиненному. Так, сотник действительно образец. Будем смотреть на его эти добродетели и стараться жить, как и он. Гай, идемте. А он что здесь делает? Претор Гай. Господи. Мой слуга лежит дома совсем без сил. Он болен давно и очень страдает. Он при смерти. Веди меня. Господи. Вы сказали «Господи»? Я недостоин, чтобы ты вошел в мой дом. И я знаю, тебе, Юрий, будет неудобно в доме римлянина. Но скажи только слово «Господи», и он выздоровеет. Недостоин? Я должен сказать тебе правду. Это мой сын. И я знаю, ты можешь помочь ему. Учитель. Не думал, что скажу это, но он достоин твоей помощи. Он любит наш народ. Он помогал нам. Я знаю. Не надо сильно утруждаться. Можешь исцелить его на расстоянии. Одним только своим словом. Я тоже
управляю людьми. Если говорю одному «пойди» — идет, и другому «приди» — приходит ко мне. И если ты только скажешь свое слово, то все случится. Я знаю даже это. Встань. Что? Встань. Все его слышали? Истинно говорю вам, нигде в Израиле не нашел я такой веры. Меня отвергли в родном городе. Мне угрожают священники моего народа. А этот человек не еврей. Не сомневается, он верит, что я могу, верит больше, чем все, кого я знаю. Иди. И по вере твоей тебе воздастся. Спасибо. Спасибо тебе. Ведь ты осветил мой день своей верой. Что? Что случилось? Гай поверил, что Иисус может исцелить его слугу, не приходя в его дом. Мы знаем, что он может. Но чтобы поверил не еврей? Именно.